Кто захватил веники? Раз. Второй веник где? Два. Значит, вы остаетесь здесь. Теперь берем все по мешку. Подъем мешков производят юноши наверх. Берем по мешочку пустому и начинаем спуск к берегу. Речная лента по-интински. Мусор в мешки набирается столь стремительно, что уже через полчаса пустых просто нет. За сезон с городского побережья в среднем вывозят 3 КАМАЗа отходов. Набор классический для любой прибрежной зоны. Бумага, пластик. Мало того, что некрасиво, так еще и пожароопасно. Дети это понимают и к работе подходят ответственно, как и к дисциплине. Также дети у нас учатся к ответственности. Ответственности не только к себе, но и к коллективу. У нас есть правило не опаздывать. И мы приступаем к работе только тогда, когда придут все ребята. Работы не меньше и в самом городе. На центральных улицах все так же убирают мусор, на площадях траву после небольшого сенокоса. Но даже на зеленых зонах встречаются грязные островки. Есть у нас горожане, которые, конечно же, мусорят. Я не знаю, почему им лень дойти до мусорки и выкинуть. Пусть они тогда ходят со своими пакетиками, мешочками, чтобы выкинуть туда мусор, а потом уже тогда мусорят у себя дома, если им так уж хочется этого делать. Ты сам загрязняешь этот город, и поэтому потом ты по этой же грязи ходишь, все это грязно, валяется, самой неприятно даже иногда. Вот он, правильный подход к городской чистоте, говорят кураторы отрядов мэра. Наводя порядок, дети уж точно не будут мусорить сами. Для того, чтобы попасть в отряды мэра, интинские подростки записываются аж с зимы. Дети до сих пор спрашивают, что вдруг кто-то из тех, кто записался на июльский период и на августовский не придет, то они готовы встать на это место. Вы знаете, мы преследуем несколько целей. И первая из них – это патриотическое воспитание. Потому что любовь к городу, любовь к своей малой родине, она должна зарождаться, действительно в молодом возрасте. Ну и, конечно, чтобы дети заработали. Трудовая смена длится чуть больше 2 недель. Одним с погодой везет, другим не очень. Но такое оно триполярное лето. Последняя бригада заступает на вахту в середине августа. Виктория Палкина, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган, Инта.